На стертой кромке тротуара, по мере тиканья часов, смотрю, как время уползает за эстакаду у мостов. Один я в центре циферблата, расселись кольцами дома, мигает окнами девятый, где ждут заблудшего меня. В огнях неонового света, где всем возможностям простор, себя снимаю все обеты, веду с собой ненужный спор. Плыву я в облаке пушинок, свой грех роняют тополя. Стать человеком-невидимкой я есть, но словно нет меня. Как Босха грешники с картины, вокруг беснуется народ. Я покидаю этот город, как заключительный аккорд заката, отблеск отдаленный, кадр из банального кино. Прошу не милости у Бога, а возвращение своего. Один я в центре циферблата, расселись кольцами дома, мигает окнами девятый, где ждут заблудшего меня. Я у августа губами сниму ягоды с ладошки. Меж травинок паутинкой муравьиные дорожки. Листик бабочкой кружится, как притеча листопада. Осень рыжей лисицей затаилась в ветвях сада. Вот и лето на исходе. Над шпалерой винограда птица белая кружится, словно нам проститься нужно. Надо раствориться в ощущениях, все как должно принимая. В небо осени стремится, где уже собралась стая. Бабье лето в рамке осени, как последнее прости. На ладошку лучик просится, подержи и отпусти. Да последнее, да временно успокоиться, принять, что во времени потеряно, можно будет вспоминать. Вздох о прошлом, можно каяться. Ничего нельзя вернуть, на твой век еще достанется. Обойдется как-нибудь, обойдется или кажется. Верой сердце успокой, что там дальше с нами станется, скрыто белой пеленой. Уже завтра лед на лужицах, первый выпавший снежок, и закружится, закружится, а пока не вышел срок. На ладошке лучик нежится, лето прошлого тепло, лето в осень растворяется. Тихо, грустно и светло, акварелью да по памяти, легким вздохом, день один, бабье лето в рамке осени, в перекрестии паутин. Что-то тихо, да? Или, может... Если я подниму уровень, то начнется войти. Гонимый ветром желтый лист, как неизбежная утрат. Промозглый вечер, дождь, как хлыст, и ночь, как траурная дата. Унылый одинокий дом, часы выстукивают скуку, размеренно идет по кругу с самим собою разговор. Открыта штора в полокна, за серой сетью паутиной поток воды. Зола в камине, как пепел прошлого тепла. Холодный ветер, вечер октября, здесь, в городе, где правит осень, а нас уже никто не спросит. Мы стерты ластиком дождя, мы перечеркнуты собой, наивны мысли и обновления. Дождь времени стирает время, в котором жили мы с тобой. На лист оконного стекла ночь графика рисует осень косыми строчками дождя, и имя тихо произносит. Зовет, но снова не меня. Закрыл глаза, укрылся пледом, с собой всенощная беседа под шум осеннего дождя. Давайте... Еще одного. В тихом омуте нашей комнате, прежде скрытой от жизни за шторами,
лучик света в окно пробивается, стрелки радужных брызг во все стороны, на стене светлых бликов скольжения, где на счастье поставлены гномики пыльные, где на счастье поставлены слоники пыльный шлейф. Прежней жизни свершения убирают веселые гномики, бой настенных часов, фотографии, безнадежно забытый на столике календарь с обведенными датами, как в игре детской, крестики, нолики, по размытым узорам на скатерти игра тени и света скольжения, как живой зайчик солнечным мячиком, амфиладой зеркал отражения, балерина, субтильная девочка, в бликах света на ножке вращается, лучик света в окно нашей комнаты, как надежда, что жизнь продолжается.